Вау, ребята, это круто. На упряжке с хасками еду. Вау. Рядом с Астаной, да? Да, рядом с Астаной. Золотой фазан, эта тема. Ох, собачки, как они прут. Так, а теперь... О, золотой фазан, поверните вот так все. Вот так повернитесь все. И надо в камеру сказать: с Новым годом золотой фазан. И вот этими золотыми шариками в камеру. Давайте, Золотыми все. шариками. Да. стороной, Так, без золотой надписи. стороной все. Без надписи, без Чтоб надписи. Хару Бозды был на вас, смотрел. Хэппи бёрздэй на себя делай. Хару Бозды А, на на себя? вас. Бёрздэй. Камера. Это не маламуты. Маламуты это смесь. Они здоровее, это хаски чисто. Налево тяните. Вот, видите? Чего вам не хватает? Скотча. Клейкого Да. или крепкого?